Сегодняшняя тема — вибратор по-грумерски, или почему ваша машинка для стрижки издает несвойственные себе звуки, пищит, кричит и очень сильно вибрирует и бьет. Первая причина — это, конечно же, некорректно отрегулированный, либо вовсе не заточенный блок. Следующая причина — это поводок. Технически его называют еще маятником. С завода они, как правило, идут примерно в толщину 7-7,2 мм, но когда он стачивается менее 6,8 в ширину, то, соответственно, поводок не толкает верхний подвижный нож. Третья причина — это постепенно выходящий из строя мотор. Ну и последняя причина, о которой мало кто знает, это шестеренка, которая соединяет как раз таки мотор, подшипник, поводок. Эта шестеренка, она заставляет именно вращаться сам поводок. Она выходит из строя, и эти маленькие зубчики на ней постепенно стачивают, вследствие чего поводок некорректно ходит по своей оси. Поэтому старайтесь регулярно сдавать свое оборудование в ТО, для того, чтобы оно корректно работало. Ну или если вы хотите сами научиться этому, пишите нам, у нас есть онлайн и офлайн курс.